Петропавловская районная больница. Здесь открыта переоборудована газовая котельная на котлы на альтернативном топливе. Да, это в частности пилеты. Здесь установлены два котла мощностью каждый по 700 кВт, что полностью удовлетворяет потребности сегодня в больнице в отоплении. С экономической точки зрения ну, мы понимаем, что мы уходим от потребления природного газа. И к этому еще и добавляем экономию. Суммарно-экономический суммарно эффект составит порядка миллион двести гривен в год. Срок окупаемости здесь порядка трех лет. Финансирование да, осуществлялось как из областного бюджета, как из районного бюджета. Это тот системный подход, когда абсолютно любые источники финансирования сегодня направлены на то, чтобы улучшить сегодня условия В школах, в лікарнях і інших соціальних об'єктах. Найдорога гіокалорія буде при газових, саме дешеві, при пілетах. Якщо перерахунки для порівняння, оця котина, в якій ви знаходитеся, в минулому році спожила близько 130 тисяч кубів газу. Перерахунок на, кошт, на гроші, то це близько 120 тисяч гривень. Максимальне споживання пілету в цій котельні буде близько 600 тисяч за сезон. Тобто економія складе мінімально до 600 тисяч тільки на видах палива. Спільними зусиллями прийшли до того, що треба модернізувати котельні під новий вид палива, який є набагато економічніший, набагато дешевший, ніж газ, ніж вугілля. Ну, если учесть то, что раньше мы э, покупали, скажем так, голубое топливо по цене 8, а то и 9 гривен за кубический метр, при расходе среднесуточном в 800-850 кубов, то фактически где-то 7200-7500 у нас уходило на оплату в сутки на поддержание то есть, <coughs> температурного режима. Вот, на сегодняшний день у нас расход пилет составляет в среднем 2-2,5 тонны. Но если учесть, что тонна пилетов стоит 1400 гривен, то это где-то 2,800, ну скажем, 3000 гривен в сутки. То есть 7,200 и 3. То есть реально мы видим, что ну, экономия идет.